Дочка, я пошла в туалет. Вау! Мама, я хочу этого котика. Угу. Откуда у вас этот котик? Мама мне купила. Отдашь нам этого котика? Я не могу вам его отдать. А ну-ка, отдай, я же мать. Черт, дай что? Вообще не твоя теперь. Что тут происходит? Я тоже мать. У меня этот кот моей дочки. Так что надайте нам. Ну, он нам не